Здравствуйте, парни! Сегодня расскажу. Был стук в заднем амортизаторе, в задней части. Не мог понять, что такое. Вот это зад. Оказалось, здесь лопнула вот эта шпилька, над которым держится амортизатор. Заварил вот. И все отлично. И стук пропал. Так что не бойтесь, режьте. Конечно, как найти и устранить стук, вы должны напарника взять, пусть в кузове прыгает, а вы снизу увидите, телепается или не телепается болт. Может разные стуки быть, и я не утверждаю, что именно будет именно эта шпилька. Ищите, смотрите. Думаю, вам будет познавательно. Отрезал, заварил и езжать дальше. Баллон снял сегодня, конечно, неудачно, датчик разбил. Сейчас покажу. Не думаю, особо я сюда по километражу езжу. Вот на магнитике стеклышко это разбил. Я все равно на него никогда не смотрю. Может, стеклышко потом поменяю. Достал неудачно, на лопату упала, блин. Все, до свидания. На этом спасибо. Смотрите мои ролики.